Катя, постой, постой. Катя, uh, только что по сведениям Госкомстата uh, и России, и Украины выяснилось, что большинство гламурных и светских персонажей находятся именно в Сибири. Я хочу спросить тебя, знаешь ли ты какое-то расстояние примерно разделяет Украину и Сибирь? Я на Андрей, что ты подготовился за лаштунком гарно и знаешь напевно как минимум 5000 километров. Именно это расстояние отделяло Валерию от своей команды. И сейчас мы узнаем, как следующей тройке артистов удалось, несмотря на это расстояние, подготовиться не виртуально, а более чем реально к своим выступлениям. Как Валерия влияла на таком большом расстоянии на своих подопечных? Смотрим. Ольга Панкратова. Голов старшина Ольга Панкратова прогулює службу. Але причина поважна: концерт у будинку офіцерів та зустріч із зірковим тренером Валерією. А в ці ж хвилини Валерія за 5000 тисяч кілометрів від Севастополя у концертному турі в Сибіру. Але, незважаючи на відстань, того вечера, вони зустрілися. Последний раз, когда мы с ней по скайпу говорили, она вообще была в каком-то образе даже. Она не просто пела песню на сцене, песню военных лет, она была одета в костюм того времени, куда -то на ней был плащ одет, что-то как-то... Вот такая какая инсценировка, такая постановка такая театральная. Мне кажется, что тебе очень подошла бы песня, такой всемирно известный хит, его кто только не пел, Свей. Ты довольна этой песней? Да. Да. Я, Я буду, буду танцевать. танцевать. Радостно, чтобы комфортно было. Как у тебя получится себя раскрыть в таком лирическом номере, в страстном? В зажигательном. Я, я сейчас буду еще ходить на занятия к нашим чемпионам мира по бальным танцам и буду готовить номер, но постараюсь танцевать. Просто было два. Занимайся! Если будут какие-то вопросы, ты знаешь, я всегда в твоем распоряжении, всегда на связи, всегда на скайпе, на телефоне. Давай вперед! Действуй! Пока! До свидания! Володимир Бандерас. Здравствуйте. Я сейчас, здравствуйте. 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 Ну что, как дела? События вообще я. Устал сидеть за компьютером и что-то кому-то отвечать, говорить, да, нет и так далее, потому что столько на меня навалилось, я не, не ожидал за последнее время. Только это приятный груз. Людям приятно, что вот они встретили артисты, которые тут по телевизору тут водят. Конечно, приятно. Им. И я, ну, я понятно, я виду не подаю, но на самом деле мне хочется куда-то сразу убежать. Я его снимаю, потому что невозможно просто идти по улице. Кстати, хотела спросить, а делаете дыхательную гимнастику стрельников? Не бойся. Дело. Нет, дело, дело, дело. ну Только все смеются. Вокруг. На самом деле она меня очень спасает. Вот. Подышишь, подышишь, да. и уже хорошо. Закончил, стал об этом собирать информацию. Наталья Пичкур. чая я иду по улице словно Чумачечи, Наталья змушена перервати урок в музычной школе. А Джии выкликает зеркалый тренер. Валерия, как у тебя дела? У нас нормально. Мы готовимся к концерту. Завтра у нас концерт будет. Мы готовимся с маленькими детками. Поэтому я даже иногда себя чувствую тренером. Давай сейчас подумаем, что бы нам такое спеть интересное. Какие есть мысли у тебя? Что бы ты хотела? У меня есть две песни, которые я хотела бы спеть. Ха -ха. Это одна песня Бьорк, колыбельная. А вторая, Пусики Донс, тоже они перепели. Perhaps. Остановились на песне а, Нейна-Нана. Известные песни, драйвовая, веселая, зажигательная. <музы> стилю вот так это вообще вот твой может быть твой вообще конек вот если тебе начать там сольно описать что-то какие-то какие-то песни новые вот это может быть вообще твоим ориентиром вот так тебе прямо вот на образ на твой ложится прямо настолько органично просто супер считаю что просто попадание с песни просто в десятку главная задача какая чтобы э, с музыкальной точки зрения с актерской каждый исполнитель открылся по-новому чтобы зритель увидел с другой стороны и сказал ух ты она еще и так может ой такой мы ее не знаем На сцену готова вийти учасниця, з якою сама Валерія захотіла співати дуетом. Тендітна, але сильна жінка, для якої прямий ефір не найсильніше життєве випробування. Ви звикли чути від неї сильні драматичні пісні. Але сьогодні вона зі всією своєю енергією на всю країну заспіває весело Хей, на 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 зустрічайте Наталя Пічкор. Така бешкетниця Наталя Пічкур. Нагадаю, вчителька музики. Наталю, а що подумають ваші учні, коли побачать, як ви танцюєте на столі? Я думаю, що вони подумають, що у нас дуже крута, е, крута преподаватель. Так, вони дійсно будуть казати, яка ж крута в нас вчителька. Як вони вас звуть? Наталя? Наталя, Васильівна. Наталя Васильівна, ви можете танцювати на столі. Ми бачили у голосі країни. Просимо вас повторити це у класі. Как у нас, вы на это У меня в классе нет стола. У нас только фортепиано. О, только на, можно с колонки. Танцевать на фортепиано. Ну, это не совсем удобно. Наталя, а, насправді мы вас бачили дуже сильною жінкою і на вокальних двобоях, і на сліпих прослуховуваннях. Сьогодні мы вас побачили такою авантюристкою. А яка ви насправді? Ну, мне было очень приятно сыграть в авантюрную женщину, хотя я э, бываю разная, дома я добрая ласковая мама на работе я серьезная э, серьезный преподаватель вот, а вообще по жизни я боец, как и все мы женщины. Э, в разных ситуациях мы ведем себе по-разному, но несмотря на трудности, мы все равно поднимаемся, и идем дальше. поэтому э, такой девиз вперед из песней. Только и только списные. Действительно. это на самом деле девиз голос Украины. Сейчас mm -hmm. запытаем у наших тренеров, чьи не загубилась Наталья в такому яскравому номере, Диана. Я бы вам, Наталья, Васильевна, доверила бы своих детей учить музыке, я имею в виду, потому что вы отчаянная и при этом вы а, не наглая. Вот это, вот эти два составляющих, а, мне кажется критерии хорошего пути настоящего артиста. Поэтому будьте разные, и мы будем голосовать. Спасибо большое. Хотите прямо сейчас? У меня тут телефон есть. Что нужно набрать? Что нужно На набрать? короткий номер 9969, цифры наберу. 08. Хорошо, и пока Диана Сергеевна голосует за Наталью Пичкур, Олександр, что <звук> вы скажете Наталье? А я б, я б, наприклад, і сам навіть не проти, не проти був би такої вчительки собі. до Олександру Панурював до себе учні. Так. Так? сделал. Справді, але професійність її. Інколи дійсно, люди за такими якимись там моментами, пов'язані з навчанням, з любов'ю до дітей, з якимись сімейними, родинними змінами, скажімо так, вони якось. Забувають про те, що вони класні вокалісти. Не забувайте, Наталя Васильівна, ви не тільки викладач. Я в цьому впевнений. Ви Класна вокалістка. Дякую. Олежа. Ну Я приєднуюсь до ваших учнів і я кажу: Наталя Васильівна, ви бомба. <різь> Це Ви, ви, ну, ви співаєте не перевершено, а ви просто дуже потужний артист. Ви артист, справжній артист. Вам треба бути обов'язково на сцені, і треба за вас голосувати. Обов'язково. Дуже дякую. дякую. Сьогодні Наталя Війду, отримує дякую, самі компліменти. Не зрозуміло, що що хотів від вас, отой нахаба в шляпі. Ми потім з'ясуємо за лаштунками, обіцяє. Знані. Значит, Валерия – зерковый тренер. Что выконала Наталья Уси ваши на Как Наташа ты меня порадовала сегодня? Вот просто по-настоящему. Была совершенно другая, смелая, свободная, хорошо поющая. Были какие-то сомнения у тебя по поводу двигаться, не двигаться. Все получилось просто классно. Молодец. И вы знаете, что мне нравится вот у Наташи? Она сказала, что там были какие-то моменты, да, сложно. На высоких каблуках, сложно танцевать. Я предложила, я говорю, давай в полноги. Она попробовала, даже не стала пробовать. Все равно сорвалась на всю катушку. Молодец. Вот так и надо. Спасибо, Валерий. Наші тренери вже закликають голосувати та голосують за Наталю Пічкур. І ми, звичайно, закликаємо голосувати за нашу Наталю Васильівну телеглядачів. Телефонуйте на номер нуль 808 та відсилайте смс цифрами 08 на короткий номер 9969. Це Наталя Васильівна Пічкур.